Заводяться собаками, а ось кішки заводять собі людей. Очевидно, вони теж вважають людей корисними тваринами. З вами програма Вуса Лапи і Хвіст. Говоримо про домашніх улюбленців та на актуальну тему, як вибрати тваринку. А до нас завітав спеціаліст, який може з першого погляду оцінити, чи маєте ви вдома гарного кролика чи підступного крокодила. Це лікар ветеринарної медицини Денис Озіпов. Дуже приємно. Ну ж, пане Денис, скажите нам, будь ласка, как все-таки можно убрать домашнюю тваринку, зважаючи на то, что все-таки все ми все люди на работе, все мы работаем? Да, я отвечу на этот вопрос следующим образом. Я думаю, что 90% владельцев на сегодняшний день работают и при этом достаточно успешно содержат в своих домашних условиях животные. Поэтому прежде чем выбирать животное, или же когда мы столкнулись с тем, что у нас появился в доме котенок или щенок, мы должны понимать, что нужен определенный уход. Например, для собаки очень важно двукратный выгул. Это утром и вечером. Для кота менее требовательные условия, то есть он может свободно существовать в квартире без каких-либо прогулок. Поэтому на это нужно обратить внимание и также зависит от размеров животных. Крупные собаки, подвижные собаки должны больше времени проводить на улице. Вот маленькие собаки, такие как тоечки, шпицы, им нужно меньше времени для прогулок, они могут больше находиться в домашних условиях, поэтому они больше предрасположены к жилью в квартире, к проживанию в квартире. Для рыбок необходимый значный догляд. Ну, для рыбок есть определенный уход, но не всегда владельцы могут с ним справиться. Для этого есть специальные Люди, які обучені, вони можуть приходити проводити гігієну акваріуму, і це буде достаточно. Тобто, головне, не забывать кормить вовремя, і цього достаточно для ухода за рибку. Добре. Пане Денис, скажіть, будь ласка, все ж таки, коли ми заходимо до зоомагазину і бачимо там безліч тварин, за якими зовнішніми ознаками можна визначити, що це все ж таки здорова тварина? Ну, основные моменты, на которые может обратить внимание владелец или будущий владелец животного, это внешний вид животного, его активность, поведение, игривость. Также имеет, место, имеет значение аппетит животного. И наиболее объективным показателем состояния животного является состояние шерсти. То есть, если шерсть блестит, если шерсть красивая, то чаще всего это и есть лицо, так сказать, иммунная система, а также здоровье животного. Поэтому это основной критерий, по которому, я думаю, владелец может выбрать все животные. Вот. Что касается дальнейших обследований или же консультаций, то лучше все-таки сделать визит в ветеринарную клинику, и доктор уже более профессионально сможет посоветовать или же объективно оценить состояние здоровья животного. А ось де краще обирати домашнього улюбленця, щоб вже точно знати, що ось ця тваринка здорова? Ну, смотрите, я хотів би отміти тож э, покупать на ринки. нежелательно животные. И не с той точки зрения, что на рынке плохие животные. Нет, на рынке также встречаются и красивые, породистые животные. Каждый владелец должен понимать о том, что на рынке довольно большое количество животных, которые приехали из разных регионов, из разных мест обитания. И поэтому в том месте, где есть большое количество животных, наиболее вероятное заболевание животных вирусными инфекциями. Как правило, животных продают в щенячьем возрасте, и мы знаем о том, что щенки более подвержены заболеваниям на вирусные инфекции. Поэтому на практике мы чаще всего встречаемся с той проблемой, что животные, которые уже заболели вирусным инфекциям, вы были приобретены на рынках или же в местах, где значительное количество... Капливается животных или же людей с животными, то есть в таком плане. Поэтому все же отвечая на ваш вопрос, хочу сказать, что лучше приобретать у заводчиков, те люди, которые занимаются, эти люди живут своими животными, они влаживают в них душу и даже после того, как у них приобретают животные, они интересуются их здоровьем, поэтому мы можем говорить о том, что действительно, скорее всего, эти животные привиты. И они могут дать какие-то парады? Конечно, парады и в содержании животного, уход животного, это принципиально важно, все эти моменты нужно учитывать. В принципе, это все. Но все-таки, если, например, не знали, не втримались, возможно, взяли тваринку в друга, або купили на рынке, что делать дальше? Да, хороший на вопрос, спасибо вам? за вопрос. Значит, в таком случае, даже если котенок чувствует себя хорошо, даже если нет у него никаких признаков заболевания, лучше все-таки проведать ветеринарного специалиста или зайти познакомиться с ветеринарным специалистом. И ветеринарный специалист объяснит риски или же посоветует, как можно уберечь животное от заболевания, что желательно в рационе поменять животное или какие добавить, возможно, плодоинъекции пассивного иммунитета для профилактики заболевания. Потому что имеет место не только смена проживания, но и стресс, перевоз животного, новые условия. Для щенков это адаптация или котят очень серьезная и не всегда иммунная система справляется с таким вызовом. Че завертались до вас такие люди? Да, это довольно часто, я бы назвал даже проблема, вот, потому как люди не всегда понимают о рисках заболевания животного и о том, что вирусная инфекция для маленьких щенков, котят, ну, скажем, процентов 70-80 есть летальная. Вот, поэтому это большая неприятность, и это нужно понимать. Такие владельцы действительно встречаются Поэтому я здесь же сразу же хочу отметить Что если вы решились завести домашнего, домашнего любимца Все-таки познакомьтесь изначально с ветеринарным специалистом Проконсультируйтесь, приходите без животных Мы будем рады вас видеть вот, Спросите, мы ответим на ваши вопросы А потом уже целенаправленно будете заводить животное То есть на те вопросы, которые мы сможем ответить вот, будем рады ответить. All, какие проблемы вы находили в этих вы Ну, а основная проблема, с которой приходят владельцы, это животное вялое, животного есть убота, и у животных э, наблюдается закисание глаз. Вот это основные, да, еще часто встречаются расстройства. Это основные признаки, при которых э, владельцы обращаются в клинику. И это и есть первые симптомы вирусной инфекции. Да? Не обязательно это чума или же панликопения котов. То есть спектр вирусных инфекций очень велик. И поэтому для каждого из заболеваний вирусных инфекций есть свои клинические симптомы проявления. Вот. И для этого в принципе нужно... Зашел в тупик, иду дальше. Значит, хотелось бы также отметить то, что вирусные инфекции собак не являются патогентными для кошек. То есть вирусными заболеваниями собачьими кошки не болеют. Вот. То же самое, если говорить о кошках. Вирусные инфекции кошек, которым болеют кошки, собаки не болеют этим. Это принципиально важно, и потому э, вот это понятие чума у кошек или чума у собак, это условное обозначение. То есть чума, да, Сам, есть такое интереснее. заболевание, это характерно для собак. Но я хотел бы отметить, что э, в принципе на практике чума собак вот, э, встречается реже чем другие вирусные инфекции. Но при этом э, э, эти инфекции, которые в отличие от чумы там, характеризуются другими клиническими симптомами, не менее летальны, то есть э, не менее патологичны. Самое серьезное, то есть нужно все-таки внимание на это, что Конечно. И еще один момент хотел бы добавить. Не стоит тянуть. То есть если животное есть рвота или же расстройство, сразу же нужно идти в клинику Потому как э, по истечению 3-4 дней спасти животное намного сложнее. И поэтому не нужно. Я заметил такую тенденцию, э, владельцы обращаются только на третий день после того, как животное не ест. Да. Угу. Это ну, чего-то вот, везде. Это, вне зависимости от региона, даже независимости от... Можно вот такие думать, а может пройдет. Сегодня так, а завтра так. Да, я думаю, чтобы это прошло, как вы говорите. Нужно более информировать, в принципе, владельцев животных, и мы планируем вести с вами серию передач, вот, чтобы информировать и давать больше информации, чтобы не допускать вот таких вот упущений со стороны владельцев. какая-то профилактика для самой родины, не лежа для тваринки. В принципе, да, я согласен. На сегодняшний день правил гигиены еще никто не отменял, поэтому все должны понимать о том, что мыть руки до еды принципиально важно, а даже после еды. В обязательном порядке в домашних условиях влажная уборка должна присутствовать. Что касается гигиены, собственно, кошек и собак, я хочу отметить еще важный момент, что не обязательно кошек купать вот владелец всегда считает, что чтобы было все чистенько, надо кошку покупать. Это совсем не так. То есть кошка очень чистоплотное животное, и она самостоятельно ухаживает за собой. Этот момент очень важен. Купание может приводить к пересушиванию шерсти, кожного покрова. Это в дальнейшем плохо сказывается на общем состоянии животного. Вот. Ежели стоит вопрос купания, Нужно помыть отдельные части тела, допустим, лапы, можно помыть лапы, запачкались, да, или же там где-то чего-то запачкалось, не нужно все... Полностью. Да. Вот собака и как бы подвержены каким-то осложнениям после купания, но их также не стоит купать целиком-полностью. Выборочно лапы помыть после прогулки это принципиально важно, я считаю, но ну, не стоит купать полностью. Вот, если купать, э в таком случае не чаще одного раза в месяц, что касается собак. Специальные шампунями для собак, в принципе, можно это делать. Опять же, все зависит от породы. Есть породы, там показано, это есть собаки, которые не нуждаются в таких купаниях. Угу. Всё же-таки, что до детей, чи потрібно мити руки кожного разу, коли погладиш свою тваринку, наприклад. Чи потрібно кожного разу бігти, звертатися? Ну, опять же, мы должны понимать, что животные живут в условиях дома, они более чистые, да, если они выходят за пределы квартиры. Если животное имеет возможность гулять на улице самостоятельно, контактировать с другими собаками, то это животное, в принципе, условно более грязное. Да, мы не говорим о грязном, а говорим условно более грязное. Вот. В таком случае, в принципе, контакт ребенка, конечно же, нежелателен, вот так близкий такой, или же там Целовать животное Я, в принципе, категорически противник того, чтобы целовали животных или же там ну, вот так близкие такие отношения. Хотя сталкивался с людьми, которые, в принципе, довольно близко общаются с животными, целуют, и при этом им ничего за это нет, как говорится. Извините. Mm -hmm. вот. Но в целом, еще раз говорю, правила Что касается ребенка вот непосредственно маленького, да, здесь имеет значение, в принципе, иммунный статус животного, иммунный статус ребенка. Вот. И также профилактика глистной инвазии. То есть мы понимаем о том, что животное чаще всего является причиной или же источником глистной инвазии. Да. Вот. В таких случаях мы специалисты рекомендуем проводить профилактическую обработку от листов животных каждые три месяца. Да. Это профилактирует заболевание человека на листы. Независимости есть у собаки, гельминты нет, у гельминтов каждые три месяца, месяца да, листы? вот 3 дается 3 определенная 2 дозировка. 2 да. дозировка да. И при этом я рекомендую владельцам животных один раз в полгода, в принципе, также обрабатывать, пить таблетку для листов, проводить дегельминтизацию, собственную дегельминтизацию. Владельцам животных я рекомендую проводить дегельминтизацию непосредственно один раз в шесть месяцев. Вот. Есть спектр препаратов медицинских, которые продаются в медицинских аптеках вот, и принимают. Взрослый человек менее подвержен заболеваниям, на глизную инвазию дети более подвержены. Поэтому это также нужно иметь в виду. Скажите, пожалуйста, когда можно брать эту ценя и кушанья? В каком веке? Да, смотрите, опять же, как правило, возраст, которым берут животных, определяют заводчики. Вот они знают, как лучше и прочее. Я как специалист хочу сказать следующее: вот не раньше двухмесячного возраста э, желательно приводить животное, потому что до двухмесячного возраста животное должно находиться с мамой. Это наиболее приемлемый вариант для животного, э, потому как э, получая материнское молоко у животного формируется кластральный иммунитет. Кластральный обозначает, вместе с молоком матери, животное получает иммунные тела. Да? Это обеспечивает ему отсутствие каких-либо проявлений, там, заболеваний или прочего. То есть это иммунитет. И почему мы говорим о вакцинации, мы проводим после двух месяцев. Потому что до двухмесячного вот этого иммунитета достаточно. Если мы щенка забираем раньше, если вот, выкармленное искусственным кормлением или прочее, вероятность его заболевания гораздо больше. Это также нужно понимать. Поэтому я как специалист считаю, что отнимать ребенка от матери не раньше двух месяцев. Не, не желательно. Не И все ж таки, скажи, пожалуйста, часто звертаются люди до вас за экзотикой? Что касается экзотических животных, на сегодняшний день в Виннице не так часто мы сталкиваемся с экзотическими животными. Вот. Возможно, это обусловлено тем, что, как правило, уходом или же лечением животных занимаются те люди, которые реализуют животные. Вот. Это первый момент. Второе, что хотел сказать, в принципе, если можно харьков назвать экзотическим животным, то на сегодняшний день набирает популярность содержание хорьков от себя хочу сказать, что это очень интересное животное, очень игривое, вот и как-то на сегодняшний день, хоть и набирает популярности, но не все владельцы готовы в принципе содержать. Вот я могу сказать, что в древней Руси кош вместо кошек содержали хорьков, то есть это уже со временем кошки вытеснили такую популярность, но зачастую хорьки были жителями вот этих вот деревень. Очень близкая. Да, да, очень близкая. Да, вот. очень близкая. Но при этом они подвержены заболеваниям более собачьим. Хорьки подвержены собачьим заболеваниям. То есть вот такая вот интересная история, интересная животное. Вот, поэтому рекомендую Харьков. Что касается запаха и прочих моментов, э, это все решаемо. В вот, э, любой ветеринарной клинике вас проконсуль... проконсультируют по этому вопросу. Все эти вопросы можно решить. Вот так. А вот что до щеплений. Скажите, пожалуйста, сегодня украинцы и сами не хотят переважно делать щепления на то, что в тварине. нужно их вообще делать? Ну, э, я хочу сказать как специалист о том, что это принципиально важно. Я неоднократно убедился на практике, что вопрос вакцинации – это ведущий вопрос у животных до возраста 1 год. То есть все щенки и котята до годичного возраста подвержены заболеванию вирусным, живот... вирусным инфекциям вне от того, где они проживают, в квартире или же изолированы от других животных, они все равно подвержены. То есть владелец на одежде или же с обувью может как бы, быть источником инфекционных проблем, инфекционных, вирусной инфекции для своего животного, которое находится в домашних условиях. Вот. Поэтому если животное привито владелец может как говорится спать спокойно вот и не бояться не переживать есть разные схемы вакцинации вакцинировать как правило собак щенков начиная с двухмесячного возраста котят с трехмесячного возраста вот мы сейчас говорим о вакцинах которые используются для профилактики заболеваний вирусной инфекции вот. в двух словах что собой представляет вакцина собственно Вакцина – это ослабленный возбудитель того заболевания, которое может провоцировать ну, серьезные заболевания. Вот. При введении ослабленного возбудителя в организм животного, организм отвечает на эту вакцину с созданием своего иммунитета. Вот. При этом этот иммунитет сохраняется в течение года. И при контакте на улице, то есть в внешней среде с истинной вирусной инфекции, организм уже готов, он уже отвечает на, эту, на этот контакт. Он уже и, боротися. да, он борется и чаще всего выходит победителем. То есть в процентах 98-99 он выходит победителем и животное не болеет. Если же животное не вакцинировано и контактирует, то есть происходит контакт вирусной инфекции организма, мы сталкиваемся с тем, что животное как правило, проигрывают в этой борьбе вот, и имеют место заболевания с тяжелыми последствиями. Вот, э, поэтому я призываю всех владельцев животных, вакцинируйте животных э, и помните, профилактика это прежде всего. То есть профилактика намного... Э, Краще попередить, чем потом Безусловно, здесь без, без вариантов, поэтому я всех э, запомню. А ось чи варто купувати домашню тваринку дитині, якщо все ж таки знаєте, що не буде за неї належного догляду, що все лягтиме на батьків? Здесь, опять же, вопрос правильный и интересный. И правило, мы знаем, что дети к возрасту 4, 5, 6 годам начинают очень желать или интенсивно просить родителей о Потом хочу кошечку, хочу собачку, он такой хороший и прочее. Да, действительно, очень милые маленькие животные. Вот, они очень приятные, нежные, интересные. Но не стоит забывать о том, что животное вырастает. И вырастает, как правило, формируется полноценное взрослое животное в течение года. Вот, то есть в течение года животное уже взрослое и, как правило, сильное относительно, ну, породы именно. Намного, нам да, намного сильнее, чем ребенок. И если ребенку 5 лет, 6 годам, он не может адекватно управлять животным или же адекватно с ним справляться. Потому что принципиально имеет значение дрессировки, принципиально имеет значение лидера в семье. То есть обязательно в порядке животное должно понимать, кто такой лидер и кому оно должно подчиняться. Если этого нету, то, как правило, это есть проблема в дальнейшем. Вот. Поэтому здесь нужно четко понимать, для кого мы покупаем животное и для чего мы покупаем животное, чтобы в дальнейшем его содержать и соответственно уход и выбор животных. Mm -hmm. Несколько слов хотел сказать насчет выбора животных. То есть мы все должны понимать о том, что есть собаки компаньоны, есть собаки охотничьи, есть собаки домашние, то есть для комнатной мы их называем, да, есть собаки охранные, охранники, я уже это говорил. Вот, поэтому при выборе животных вы должны ознакомиться с литературой и содержанием животных, чтобы понимать, какие условия для этого животного мы можем обеспечить. Да? Мы, я называю, владелец себя. Вот, если я имею возможность обеспечить этому животному регулярные прогулки по 2-3 часа, если ему это необходимо, да, я могу. Если я могу обеспечить ему вольер большой, красивый, чистый, уход за ним, то я могу позволить себе. Вот, ежели я не могу это сделать, если вот у меня квартира, я покупаю щенка среднеевропейской овчарки или же щенка мастифа вот, и содержу в квартире, я считаю, это неправильно и это некачественно жить животным. Некачественно. Поэтому этот момент нужно учитывать, насколько мы сможем. И еще один момент, что касается содержания и финансового обеспечения. Он на сегодняшний день немалое значение имеет финансовые возможности в содержании животных. Чем больше животных, можно сказать, тем больше затрат на него нужно на Дешевые питание вот, и в принципе на содержание и лечение вот, не дешевое содержание таких животных и это нужно также понимать при заведении животных, поинтересоваться вот, ежемесячные обработки от блох, от глистов раз в квартал вот, вакцинации эти все несет затраты, я не говорю о лечении потому что лечение это отдельная тема вот. и в принципе мы не можем сейчас ориентировать по финансовому обеспечению, что касается лечения, потому что все зависит от патологии, заболевания, которые может быть. То есть нужно всегда зважать на свой мой новый стан? Конечно, безусловно. Дякую вам за поради. А с нами был лекарь ветеринарной медицины, человек с открытым сердцем Денис Осипов.